И коротко о погоде. В эти выходные казахстанцев ожидают дожди и порывистый ветер. В северных областях нашей страны мокрый снег, местами грозы и сильный ветер до 25 метров в секунду. Такая погода связана с циклонами, которые смещаются один за другим через территорию республики с районов Черного моря. Поэтому и температура воздуха, несмотря на осадки, будет по-прежнему выше климатической нормы. На ближайшие трое суток в Астане ожидается ночью и утром 22 апреля, ночью 23 и днем 24 апреля временами дожди. Температура ночи ожидается в ближайшие трое суток от 3 до 8 градусов выше нуля, а днем ожидается от 13 до 18 градусов тепла. В Алмате 22 апреля будет временами дождь, гроза. 23-24 погода будет без осадков в Алмате. Температура ночи ожидается от 7 до 14 градусов тепла, температура днем ожидается от 15 до 25 градусов тепла.